течет, течет неторопливо она вдоль тихих берегов. Реки осенней, ты красиво, прошепчет стая облаков. В безбрежном, растворяясь в небе и отражаясь в реке, деревья ярко пламенеют, синеют горы вдалеке. Слегка покачиваясь, лодка дробит картины на волне, а отражения как-то робко бегут от лодки в тишине. Вода изменчива, спокойна, противоречие волшебство. Березки, выстроившись стройно, внимают прелести его. Они, зажегшись ярким златом, глядят в гладь тихую реки. Между восходом и закатом воздушно тени и легки. Лучами солнца, светом воздух пронизан бережно насквозь. Не ранней осенью, не поздней увидеть это довелось. В пору золотую листопада тиха прозрачная лазурь. Чуть дует ветер и прохлада, не предвещая скорую бурь. В реке, застывшей отражаясь, покою осень предалась. И замер мир, освобождаясь от суеты, ликуя всласть. Увы, не вечно все на свете, но эта осень не пройдет. Немножко грустно, но поверьте, мгновение это не вспорхнет. Не налетит внезапно ветер, река спокойно потечет, и в миге между осенью и летом навеки празднично замрет. We'll be right back.